А мы без куртках стоим сейчас. Да. Вот сними. Вот он. Я уже одеваю, потому что я сейчас пойду за ветром. Но тут очень жарко. Если вы не верите, то вот. Это костер. Вот так вот сегодня. Снегири поют. Солнышко светит. А мы жжем костер. Мы насобирали сейчас дров. Вот он. Костерчик. Снег тут лепится, реально, я не шучу. То есть это все за секунды тает. Вот. То есть ему это ничего не страшно. То есть если вот так кину, он тут же восстанавливается и тут же горит. И мы разожгли его с первого раза. Да, ну в принципе, вот около костра хорошо. Но если отойти дальше, например, вот сюда, то здесь уже холодно. Такой у меня вид от первого лица. Вот так я хожу. Вон мой товарищ. Он сейчас собирает дрова, потому что я собирал сейчас дрова. Вон солнце стоит. Сейчас покажу вам получше. Сегодня прекрасная погода. Минус 5. У нас потеплело. У нас было минус 23 недавно. Сейчас потеплело. А в январе было плюс 5. Прям снег вот он. Прям вот натуральный. Лови. Давайте подложим в наш костер такие вот дрова. Эту поставим поближе. Эту положим. Он идет. Пришел. Всех с 22 февраля. Я сегодня с своим товарищем отправился в лес. Сейчас иду за дровами. О, прекрасный валежник. Складываем его вот сюда. Отправляюсь сейчас к сбору дров для нашего костра. Я отошел, в принципе, подальше. Сейчас где-нибудь зафиксирую камеру, чтобы вам было удобно за мной наблюдать. Ну, наверное, сейчас вот тут поставлю на холме. Все, ставлю камеру вот сюда, чтобы вам все, надеюсь, видно. Думаю, что такого количества нам, в принципе, хватит. Обнаружил натоптанную тропинку прямо на болото. Давайте туда дойдем. Я сейчас нахожусь на болоте. Там мой товарищ сейчас, он далеко, в принципе, метрах, ну недалеко, метрах в 200, может быть, вот. А сейчас мы находимся на болоте, сделаю тут пару кадров и, может быть, сейчас пойду обратно с дровами. Вот мой товарищ сейчас ломает бревна, доски, вот костер. Все хорошо. Конечно, сегодня прекрасный день. Вот я повесил шапочку. Она будет отогреваться, чтобы мне было тепло ее надеть. Как вы можете заметить, вокруг земля начала оттаивать. Сейчас мы будем эти все палочки укладывать. Мой товарищ сказал, что если он упадет с бревна, то запомните его таким, какой он есть. Прошло уже много времени, я задумался о том, не пора ли мне одеться. Посчитаю, сколько сейчас до заката солнца осталось. Кстати, сейчас научу вас считать, сколько осталось до заката солнца. Если вы видите перед собой вон солнце, да, и вам нужно рассчитать, сколько времени осталось до его заката. Берете так, 4 пальца, ставите на горизонт и между солнцем. 2 часа. Каждый палец примерно 15 минут. Мой товарищ лезет до сих пор по бревну. Надеюсь, что он не упадет. Вы представляете, я оделся. Вот такой у нас костер. Кострище просто невозможный. Палка, кстати, шапка у меня чуть не сгорела. И идем сейчас к моему товарищу, который лезет через бревно. Ну ты идешь? Да. А ты хочешь прыгнуть? Да. Туда вниз. Я живой! Тихо, не ори. Сейчас мы попробуем повторить прыжок, который сделал Артем. Я тоже живой, я тоже выжил. Артем бежит греться. Кстати, только сейчас я раскрыл имя своего товарища. Прошел уже где-то час. Я наложил дров очень много. И они сейчас разгораются. Вон Артем лезет, продолжает лезть.
Вот на бревно рассчитывать закат. Как я его научил. Вот так вот делаешь, вот. До заката солнца примерно час. Смотрим время. 16:40, да. Все правильно. Так что вот я наложил очень много бревен. Он сейчас очень сильно горит. Вон стоит. Так. Есть специально вот такая хватайка. И берешь вот так, и все назад. Вот. И все назад укладываем. Так. Все, не поясничаем. Вот такая хватайка, она меня прям выручает. Мой товарищ продолжает лезть по бревну, как всегда, в принципе. Не упади только. Ну, как всегда. Какой сегодня прекрасный день. Птички поют, костер горит. Мальчик лежит, вон он. Смотрите, как горит костер хорошо. Так прекрасно. Птички поют. Я как и уже говорил. Мальчика, скажи, что ты делаешь? Зачем ты палку суешь в костер? Вот что у нас случилось с костром. Он уже почти потух. Вот мы планируем сейчас уже собираться уходить. Все, мы можем заметить, что он почти потух. И закат солнца, кстати, уже почти, да, почти стемнел. Ну что, давай все тогда уходим. Мы там, если что, снегом все засыпали. Давай, да. Не упади только. Да. Я никогда не падаю вообще. Ты вообще нормальный. Чё ты падаешь?